Здравствуйте, друзья! Сегодня я вам покажу, как сделать, как вам сказать, костер. Как вообще его можно представить как мусорка или этот салют. Да, салют. Сейчас. Ну вот на арене можно вот такой вот салют поставить. Вот сейчас. И сейчас я вам еще другой способ салюта покажу. Видите, на самом деле это просто стрелы, которые зачарованы типа зелем. Вот. Тут я вот такую вот конструкцию сделал, чтобы было красивее. Сейчас, подождите. Все, давайте я вам покажу салют. Это та же самая почти конструкция, но он будет стрелять автоматически сразу. Мы уже заправили ее стрелами. Давайте я вам покажу сейчас, да, конструкцию, как ее сделать. Вот так вот. Вот тут вот так вот должно быть. Тут проводом вы вот так делаете. Повторитель тут должен стоять. Тут вот так факелок. Вот так. Ну, как я сказал, повторитель. Вот на это включим. И вот так вот все должно быть включено. Заправил же. Ага. Видите, 58 старел. Так как я уже это испытывал на одной. Давайте поставим наш редстоун. Пойдем, как видите, он сам стреляет автоматически. Как салют, да? Прикольно. Прикольненькая штучка. Да, если мы сломаем, то прервется просто связь, и тут ничего у нас запускаться не будет. Типа это включить и выключить. Давайте еще салют пустим. Сколько у нас там стрел, вообще это дофига там. Теперь переходим к нашему костру. Сейчас. Подождите. Сейчас вам покажу. Вот тут. Здесь у меня график тут нормально. Тут рычаг, да? А вот тут вы видите, что тут проводится редстоуном, да? Ну, давайте выключим. Вот так было все. Вот обязательно, смотрите, вот так ставится повторитель, да? А вы его дергаете на всю, чтобы он просто зажигал одним рычагом. Видите, все зажег. Потух. И вот так вы можете тушить свой костер. Вот наша конструкция. Задыхаюсь. Ладно. Ну, вот, видите, да? Прям сверху рычага ставится вот эта штука. И вот это проводите до плотнее, где стоит вот этот красный адский камень. Так. Ну и вот зажегся костер. Просто повторить обязательно он нужен нам. Потому что если так, смотрите с собой, то просто дым пойдет. Потому что он не успевает, он резко. Ну или вот так просто можно сделать, чтобы быстрее зажегся костер. Да, видите, как быстрее зажигается. И мне больше нравится медленно, поэтому я и салют медленно включил. Давайте еще, наверное, если хотя бы один лайк будет под этим видео, то я очень удивлюсь. Конечно, хотя бы если один лайк будет. И я сниму в следующем видео про
Типа я буду грифелить в мультиплеере. Грифелить всех. Так что ставьте лайки и выйдет, конечно, видео. Всем удачи, надеюсь, вам понравился механизм и пока.